Сейчас будем проверять пропускную способность катализатора на автомобиле Audi. 2-литровый турбированный. Сейчас в процессе откручивания датчика лямбда-зон, который стоит, вот он, видите, вот провод заходит, фонарики. Датчик лямбда-зон выкручиваем специальным ключом. Ну, он помогает не всегда. Затянут крепко, но пошел. Нам сегодня повезло. Да, ну вроде мягко. Сейчас я выпутаю. Лямбда-зонд выкручен. Вот такого он черного цвета, закопченного. По автомобилю были ошибки в компьютере по неэффективной работе катализатора. Сейчас мы проверим пропускную способность. Вот такой вот специнструмент. Ничего сложного, абсолютно. Манометр и такой же самый датчик. Все. Давай, я дожму чуть. Все. Закрутили приспособление, смотрим на манометр. Заводим. Да, заводим. А ну давай газу. Еще. Еще. А ну так, на педаль резко. Хорош. Исходя из данных манометра, мы проверили и убедились в том, что катализатор не забит. Пропускная способность у него в норме, отклонение стрелки очень минимальное, поэтому это означает, что все соты катализаторы абсолютно свободные, не заплавленные и не забитые. Но единственное, что вопрос остается только по самому катализатору, так как его эффективность уже очень плохая, ниже допустимых пределов, поэтому его нужно уже менять по его сроку службы. В ходе дальнейших проверок турбины мы обнаружили несколько небольших трещин, которые находятся на чугунном корпусе выпускного коллектора. Поэтому думаем, что звук выходящего воздуха в виде свиста здесь он и проявляется. Сейчас я вам покажу. Вот вверху одна, а внизу плохо видно, но вот она беленькая на углу, а вот вверху прямая трещина. Я думаю, что видно.